Вас зараз ще запишу як присуднього. Mm Ти -hmm. чтобы начать праздник правильным образом, давайте. Сломы. А мама тоже, наверное, знает. Ну, сейчас, мы потом специально возьмем один микрофон. Ведь праздник, чтобы начать, друзья, вам надо несколько элементов, чтобы здесь было. Ну, елка это, конечно, Дед Эт Мороз непосредственно. Но есть моменты, которые пока отсутствуют. И мы зададимся вопросом, где же их найти. Как вы считаете декларацию? Для того, чтобы праздник-то начать. Кого нет? Снегур, нет? Кто там говорит, родители прошу не подсказывать, но тем не менее, мы абсолютно правильно. Вот, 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 красавица. Да, и взрослые, и дети, даже папа, наверное, знает, что Снегурочка, обязана быть на празднике. а у меня бом-бом, стучат часы, накрутил морозу сыр, причесал городу и пришел по городу к вам. Но для того, чтобы праздника -то начать, кого у нас нет? Снегурочка! Тогда предлагаю совместными усилиями Снегурочку то сюда и позвать. Согласны? И чем громче будем мы ее Снегурочку-то звать, быстрее она и появится. Давайте все вместе. Итак, три-четыре. Снег! не совсем слышно. А громче так, чтобы вороны мы подсветали. Везде Итак, три, четыре. Да где ж ты, внученька? Ой, Мне кажется, о боже мой! Бегу, что посмотрите, не за стегурочкой? Кто с тобой, внученька моя? Ты меня заколдовал из моей волшебницы. Ой, яй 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 И что ж, праздник-то теперь будет продолжен. Как расколдовать тебя? Меня смогут расколдовать только те дети, которые... Не ломают игрушек. Ой, праздник может сорваться, ведь... Но таких детей, детей не Детей, наверное, таких нет. Или есть те дети, которые не ломали игрушек? Нет! Есть, а да покажите надо дотронуться до Снегурочки и завращать ее, тогда она, возможно, расколдуется. Правильно? Расколдуйте меня, дети! Давайте, семнадцать двора, будем расколдовать Снегурочку, прислонетесь ее. Раз, два, три! Сказка! Себя прояви! Ой, спасибо вам, детки, что вы меня расколдовали! Получилось! Посмотрите, значит, вам ничто не угрожает празднику, и мы сможем праздник так. Дружбу с ними я веду громко песни распевают или легко скольжу по льду. Ну, сегодня у нас, конечно, я смотрю, и зверушки. И зверушки есть, И да. снежинки, и волшебные какие-то феи, не побоюсь феи. этого слова. Но, Дедушка Мороз, а... Да, давайте веселиться, а что? Ты, кажется, забыл что-то. Кого что забыл? Что я помню, что у меня зовут давайте, Дед Мороз. Давайте Ничего, не Чего-то не хватает, Чего, то не хватает, барабан есть. Смотрите, есть. Смотрите, посох есть. Посох что там? А что а не может-то не быть? Ой! Ой. Дедушка Мороз. Ой. Ну, старик, дедушка. Забыл. Шел по лесу, оставил где-то Ты был прислать смс-ку, чтобы я прочитал, где, ж, где а он и телефон лесу. забыл. И телефон забыл, и мешок забыл. Представляете, так же Дедушка, как же мы поступим, как же мы балаки-то найдем? Может, есть кто из вас прозорливый такой-то, а? И поможет найти мешок? Вы знаете, дети, у меня есть волшебный волшеб кубочек. Он нас сейчас к дедушке нам да. в лес да. и приведет. Только надо тогда держаться, я туда Бурочка, да, выдержите за меня, да. вы и будем искать тогда. Но вы знаете, вы знаете, дети, послушайте меня. Этот волшебный клуб. Ой, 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 ведет, ведет, Он клубочек. понимает только особые слова волшебные. Давайте скажем какие-то волшебные слова. Кто знает волшебные Вы слова? Знаете, я ведет? Какое? Какие? Какие, Какое, какие слова волшебные, знаете? Повторяйте. Вот, например, спасибо. О, смотрите. Боже, упал, вот, смотрите. Ой, ой, ой. ой, ой, ой. Клубочек-то, сразу при волшебных. Какие еще волшебные слова есть? Присоединяйтесь. Помедленнее, помедленнее, не успеваем, Повторяю, не успеваем. Может родители знают добрые слова? Держитесь, держитесь за меня, держитесь. Приятного аппетита. Вот и еще, Ой, о, еще скорость усилилась. Сейчас Давай, мы начнем с Кто хотел сделать? Я. Давайте мы все паузу Опа! Oh, яблоки, конфеты, Дед Мороз, ну где ну, здесь, Ой, ну, не могу отпустить эту девочку. Кто знает, какой год наступает? Какой? Мы поаплодируем ему, будет приятно. такие аплодисменты когда-нибудь ты уже слышал себе? Вот, ну то есть человек привычный. Поаплодируем ему еще разочек. А держи, ну, без подарка не отпустим. Сигурочка, выбирай так. Вот у меня сложно. Так, выбирай, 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 выбирай. О! Держи, Книжка что? Нет, там какие-то пазлы. Это пазлы строит город. Да. Это приятно и полезно. Ну что, мы еще стишок почитаем? А не поиграем уже в игру? Поиграем в игру? А потом еще стихи почитаем? Конечно. Так, тебе, пожалуйста, вопросы. Спасибо. Да, так, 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 так. А, так, так, а, так. а я возьму мальчика. Так, а, один мальчик. И Кто, и у и и Ребят, и Кто у нас еще? Ребята, Артем, кого я знаю? Вот, все, у меня команда... Еще? Нам надо четыре человечка, да? А у меня уже много получилось. <связь> ну, для того, чтобы бросать снежки, мы сейчас делаем следующее. Пока будет Чуть -чуть играть на музыка. Шаг назад. Давайте отниму. я возьму, поставлю мешок. Чуть -чуть на шаг назад. От елочки нам надо отойти, а то мы ее случайно снежками закидаем. Давайте отойдем, ребята. Давайте Вы мы отойдем вот за... Просто смех, э, волшебство превратили пока в легкую, да, но... ненавязчивую бумагу. Вот, суть ну, для того, чтобы мокро не было, и ручки не замерзли. Давай, а теперь мы ну, будем делать следующее. Иди. Команда Снегурочки и команда Кена будут соревноваться в количестве попаданий снежков такой волшебную корзину. Раздавай своей команде снежки, дедушка. Снежки. Ой, сейчас, ой, сейчас. Дед, а ну помогите мне, пожалуйста. Так, каждому по снежку раздайте. Сейчас будем бросать. Так, а у меня будет в команде больше снежков, я так понимаю. Я сейчас покажу. Будем бросать с э тобой. -э как бы баскетбольную корзину. А в корзине баскетбольную буду я. А у всех есть мешки? Так, у всех есть мешки, посмотрите. Кого нет? Я, я, я думаю, моя команда выиграет. А Она громче кричит. А ну-ка, давайте покричим за Снегурочку. <lite> а, а теперь команда, которая... Команда Деда Морозов, А ну-ка, наш боевой

ну, шесть, еще, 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 еще. Ого, а, семь. восемь. Так, у меня восемь. И у меня 8. А ну, ну на этом конкурс мы не остановим. Да, Дед Мороз выиграл. А или нет, или дружба у нас победила. Я даже не знаю. <связывая> Что это, Снежок? Ну, давай, Дед Мороз, обнимемся. Дружба победила у нас. Мы сегодня все. Выиграет, это точно. А так, теперь я... обещали э, стишок еще хотели рассказать. Да? Давайте. давайте еще два стихотворения. Пожалуйста, тебя как зовут? Так, Настя взять, ну, нам ну, развались. Ну, он, она только что что ты не кинула. Давай сюда. И она да. точно, тогда мы победили. Не скажем, где на мороз. Настя читает стишок. Как, Настя. как это жить? Настя читает. Да, ручка. Микрофон. Давай.

так, давайте вот так встанем, чтобы зрительный зал у нас был. Чуть-чуть подальше отойдите. А то не видно нашего артиста, не видно, кто вы... Да, садится. давайте мы немножко отойдем назад, а, отойдите, а то... О, -о, О, сейчас как едем Лёва здесь. Лёва? Лёва? рассказывает стихотворение. идет, значит скоро новый год. Правильно. снова

Сейчас расскажете, сейчас мы подарки вам раздадим. Лева, держи, тебе тоже овечку маленькую. Ну что, тут Они... на каком порядке? Да. Остановились? Лева, ой, у нас микрофон, дедушка, как тобой сломался. Да, мы умеем починить. Это овечка, что мы умеем, легко. знаешь, какая-то хорошая овечка. Можно вот так щечку к ней приложить, заснуть и сам... Добрые овечки, которые можно использовать как подушку. Но вообще для назначения очень много. что я думаю, пригодится вот у нас еще. одна. принцесса? Как зовут тебя? Аня. Анютка. А, смотри, блестящие глаза и вот эти аплодисменты. Это для тебя. Для Анечки. А, а, я тебе даю микрофон. И ты не стесняешься, расскажи про нас стишок. Я летаю, я слегаю, кручу, кручу, кручу. Я желаю, исполняю, тем, кому надо, сажусь. Ну-ка. И... Хочешь? Ну Хочешь радости немножко? Ну-ка, подставляй ладошки. Хочешь, конечно. Подставляй ладошки. Так, вот я думаю, вот этот мальчик очень храбрый. Как тебя зовут? Игорь. Игорь, пожалуйста, еще. Кто еще ни в чем не участвовал? Вот еще храбрый у нас мальчик. Шумахер конкурсный. Как тебя Кто у нас лучший гонщик? Максим, еще гонщик нам нужен? Ну, и автомобили. Давайте мы тогда, те, кто не участвует в конкурсе, станут слева и справа возле Нет, родителей. Давайте еще один мальчик нам... Деревня, чтобы немножко... Если прошла... будет гонять, будет гонять. Чтобы немножко странство организовать, давайте сделаем несколько шагов назад. помоги мне, а? Машинки. Игрушечные, но страсти настоящие и взрослые. Мы сейчас подадим все вместе команду, потому что мы слышали, как вы умеете пищать и подавать звуковые сигналы. Вот сюда, Спасибо. Смотри, Спасибо. Я сразу даже не узнал, я думал, это не теги, какой-то. Показалась, красная шапочка. Спасибо, она из тех приказов. Ну, а ты зачем? не, хотите хотите, хотите. А, что не хотите. Хотите. Ну, ничего, С Новым Скажи, что тебе тоже Так. <свят> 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 <свят>

Чекай, держи. Целый зоопарк, маленький, карманный. Я тебе дала и мою выборку металла.